Добрый день всем, и на самом деле я хотела бы начать свое прочтение с особой благодарности организаторам за их веру, поддержку и возможность выступить. Спасибо. Стихотворение действительно без названий, поэтому между ними я буду делать просто паузу. Я не даю имен своим рожденным в боли детям. По ним и строчек посвящения кому-то из ушедших вдаль. Спасибо вам, ушедшие. Глубинам ваших глаз и душу щелям своих детей вам направляю. Как светлых чувств оставшийся фонарь. Меня бы прокляли, наверное, родители всех именованных детей. Негоже так швыряться своей кровью, растрачивая душу на показ. Но мне ли не знать всех красок отчуждения? Я, словно Прометей, за все удары грязью несу огонь, как утешение для ваших глаз. Не возжелаю вам проботиться чувствами ненужных сожалений. Вам ни к чему мое прощение, а мне нет проку его и предлагать. Не угостить ли вас спонтанно, безудержным своим весельем? Быть может, в искуплении грехов своих вы сможете его перепродать. Эгоистам, негодяям, да с нотами садизма меня короновали громко. Не знаю помыслов моих, клеймо поспешное вы ставили быстрее. На деле же всегда был мазохистом, для вас с лицом подонка. Оставшись преданным себе и вам отдав всего себя, не обеднею. Молодец. Что-то разузнавалось. Поддержите, пожалуйста. Спасибо. Мне нравится, как много раз меня вы предавали. Мне нравится отсутствие звонка от вас в моей квартире. И нравится, что точно уж теперь не вами заняты мои постели, и взгляд на небо стал пошире. Мне нравится дышать пятью любимыми духами. И нравится, что вы теперь не в списке избранных пяти, которым время я с открытым сердцем уделяю. И не нахожу вокруг зловония продажной вашей и мелочной души. Мне нравится, что есть кем нежно восхищаться, любить лишь за возможность рядом с ними находиться. Любить за красоту души, на эту красоту же и равняться, к ним нравственно и искренне всем своим сознанием стремиться. Мне до безумства и до дрожи в голосе так нравится, как я смеюсь, лишь вспомнив ваши низменные думы. И вот еще одно из многого, что мне понравилось. Я целовать не буду больше вашу ложью пропитанные губы. У меня вопрос. В зале есть дети? Все. Все дети. Все мы дети. Все мы дети. Ага, один ребенок, да, был? Хорошо. Но он ушел. Все мы дети, каждый дети. Все мы здесь дети. Но все-таки слышим. И взрослых нет. И места не те. И не наших улыбок люди. А тянет всегда к запретным словам, поцелуем, постелям, и будет падший шлюха под ветром. Запомни слова. Не отрекаются от тех, кого любят. Никогда, коли раз обещал. Слабость порог всех поверивших снова сгубит. Как сгубила меня, но я же знал. Вспомни, когда снова ударами спину дырявить будут. Вспомни, тобою ножи были вложены. В любимые руки, что слишком уж грубо, распяли душу себе родную, ценой безгрошенной. Спасибо.